Добрый день. На часах вкусное время, в эфире программа «Темле». Дорогие друзья, на нашей кухне сегодня я рад приветствовать предпринимателя, директора фирмы «Семья Поварят», замечательного семьянина Николая Захарова. Добрый день, Николай. Здравствуйте, Николай. Николай Захаров, предприниматель, окончил юридический факультет БГУ. Ежедневно уделяет время занятиям спортом и чтению, являясь хорошим примером для подрастающих сына и дочери. Считает, что в жизни не бывает безвыходных ситуаций. Ценит в людях порядочность. Я смотрю на вещи, которые меня окружают, и не до конца понимаю, что у нас будет сегодня. Мы сегодня приготовим мое фирменное блюдо. Это кролик, рекордсмен по питательной ценности. У нас здесь и железо, и фосфор, и очень много других микроэлементов. Это мясо считается диетическим, оно не жирное. Посмотрите, значит, мы берем самые вкусные места этого мяса. Ну, практически это вот. Давайте сейчас мы его нарежем. Давай. Давайте начнем. Сразу вспоминаю выражение из какого-то юмористического журнала, что кролики – это не только ценный нефть, но и 1,5-2 килограмма ценного диетического мяса. Нет, Николай, ну и 3-4 килограмма ценного, легко усвояемого. Да. Ну, нужен, конечно, хороший нож. Николай Николаевич, а ты мне нарежь пока лучок. Лучок. Да, значит... Его как режем? Значит, смотри, для приготовления 1,5-2 килограмм кролика легко усвояемого, значит, мы берем 2 луковицы, берем 1-2 моркови. Значит, лук режем полукольцами, отрезаем пополам и полукольцами нарезаем. Это я умею. Да, значит, ты пока начинай. Мы все будем тушить, это у нас все будет потом. Мы мясо разрезали, мы его помыли, чтобы не осталось мелких косточек, которые потом могут очень неприятно оседать. Теперь нам надо его посолить, поперчить. Делаем мы это так, щедро, по-хозяйски. Мы его солим, перчим, чтобы он у нас немножко, так сказать, замариновался. Вот, пропитался. Мне нравится. Вот, мы его перемешиваем. Можно даже немножко добавить. Слушай, Николай, пока готовим, расскажи немножко, как вообще ты пришел к тому, что начал заниматься кухней. Я знаю, что ты вообще образование имеешь не кулинарное. Знаешь, Николай, действительно так и есть. Если мне кто-то сказал бы, когда я, например, учился, что ты будешь заниматься кухней, еще профессионально, я бы человек не поверил. А сложилось так, что я закончил юридический факультет БГУ, поработал какое-то время по профессии, года 3-4, и потом вот волей судьбы получилось так, что у нас образовалось предприятие общественного питания. Разогреваем сковороду, накаляем. Ты знаешь, вообще кролика можно готовить, конечно, на чем угодно, даже в печи, на костре. Так, и начинаем. Сейчас оно поджаривается, нам нельзя дать, чтобы она... Вот немножко, видишь, корочкой покрывается, такой золотистой. Вот она, смотри, вот она. Да, так и есть. Вот она. Вот такая красота у нас будет. Мы с тобой берем наши легкие и бросаем вот сюда. Пусть они тоже будут тушиться. В идеале, конечно, нужно их отдельно, на отдельной сковородке готовить. Но мы с тобой сделаем это все вместе, да. По вкусу можно добавлять чесночок. Если кому-то нравится более, да, остренькое. Чем ты еще занимаешься, кроме кухни? Свободное время или вообще свободного времени нет? Когда-то я его не имел, вот, но я считаю, что с течением времени я его заслужил, оно у меня есть. Я занимался хоккеем, отдал 6 лет хоккею. Дальше продолжать не смог, к сожалению. Немножко подвело меня там здоровье. Вот. А так, я занимался хоккеем, борьбой, потом немножко боксом занимался уже в более старшем возрасте. А потом я женился, начал работать, на это время, естественно, стало не хватать. Вот. Но с течением времени, когда уже дела более-менее, скажем так, я смог утрясти, я смог делать так, что бизнес работал и в отсутствии меня, стал активно заниматься спортом. Я начал сначала заниматься фитнесом. Я вдарился в штангу, в гантели, вот. А со временем я отошел от них. На сегодняшний день я занимаюсь вообще 6 раз в неделю. Утром, скажем, я занимаюсь активно подтягиванием, отжиманием, то есть занимаюсь своим весом. Да, вечером у меня или пробежка, или лыжи, вот, или я просто хожу, у нас рядом хороший парк. Ты знаешь, я пробовал даже вернуться к занятиям хоккея и, собственно говоря, начал заниматься, но как-то с возрастом, наверное, стало более травмоопасно. Вот, и
я от этого отошел. И вот, говорю, стал заниматься именно своим весом. Николай, кто тебя дома готовит чаще? Ты или супруга? Скажи честно. Честно, конечно, Николай супруга готовит. Да, она же все-таки женщина, хранитель очага. Да, я уж так принесу. Вот, ну, я люблю готовить раз в неделю. Я, например, могу приготовить Ты делаешь? хорошие щи, я люблю готовить. Я люблю готовить борщ. Я люблю готовить мясо кролика, я люблю готовить. Вот такие вещи. Кролик вообще, знаешь, стараюсь есть раз в неделю, стараюсь есть его. Вот. Вообще с этим кроликом это такая история, знаешь, интересная. У меня отец вышел на пенсию, уехал в деревню. Ну, чем-то надо было заниматься. Завел он себе курочек сначала. Ну, курочки, приятно, мы их рубим, едим, да, яички. Да, и не мелко. Чеснок нарезан. Еще вот на треть. Хорошо. Да. Вот. Потом он завел кроликов. Ну, мы так подсмеялись, подтрунивали. Ну, вроде кролик, кто и будет есть-то? А потом Первый раз, когда мы приготовили кролик, самое интересное, Николай, его приготовили неправильно. Мы собрались все за столом, приготовили его неправильно, он был резиновый. То есть секрет в чем? Секрет в том, что мы тушим его в течение часа, получается. Да, он Да. таким, какой должен быть. Да, вот сейчас, когда уже видишь, что он начал у нас немножко с тобой, вот жидкость немножко вышла, мы сейчас с тобой ее добавим за счет наших овощей. Вот так вот прям кидаем. Друзья, обратите внимание, как все технологично все это происходит. Все по минутам, все по граммам. Ты знаешь, на самом деле я так часто его готовил, что даже не задумываюсь о времени. Так, вот нам теперь важно сделать так, чтобы овощи и мясо немножко разбавить, вот такими слоями как бы положить. Сейчас мы это сделаем красиво, аккуратно. Таким вот образом. Теперь я знаю, что я готовлю следующие выходные у себя дома. Николай, готов тебе помочь. Можно добавлять воду, можно добавить бульон. Сок дает морковь вместе с луком. Или Да. сам себе сок дает? Нет, сок дает морковь и лук. То есть кролик ему немножко отдал жидкость. Вот. Когда вот мы уже смотрим, что он чуть-чуть начинает уже вот, как бы подгорать. Да. Вот тогда мы уже понимаем, что нам надо кидать уже лук, морковь. Все вместе мы все это кидаем, чтобы сок сразу резко дало сок. Да. Хорошая нужна глубокая сковорода, чтобы этот сок там аккумулировался. Вот видите, ни пара, ничего нет. Вот поднимаем, вот он. Обжариваем до легкой корочки, Да, потом да. добавляем морковь вместе с луком. Да, вот самое главное не проморгать этот момент, не пропустить его, когда у нас, чтобы кролик он не пригорел, иначе он потом будет жесткий, он будет невкусный. Да, Вот в чем бывает да, проблема, тут собственно есть говоря. такая проблема, да. И ты знаешь, я, конечно, много рецептов, сейчас мы немножко еще промешаем, много рецептов просматривал кролика. Вот, и вспоминаю, почему-то кто-то рекомендует кролика замачивать в уксусе. Вот когда я тебе сказал про подошву, когда первый раз мы ели не кролика, а Был как подошву, раз именно вот тот это был самый как раз рецепт. тот случай, да, когда нужно его замачивали в уксусе. Замачивайте кролика в уксусе, иначе все ценные свойства кролика, они куда-то деваются. Ты знаешь, да, ну вот я, например, читал, кто-то замачивает в винном уксусе. Для чего? Чтобы якобы убрать запах кролика. Ну, ты знаешь, я не пробовал, конечно, и вот то, что я вот делаю по этому рецепту, этого запаха совершенно не ощущается. Мало того, мы будем с тобой сегодня его делать, он будет у нас в сметанном соусе с черносливом. Значит, Просто песня. да, это будет очень вкусно, то есть соус нам делать отдельно не надо. Значит, хочу вам отдельно сказать, что когда вы будете подготавливать ингредиенты для готовки, вам нужно будет пережарить муку. Вот, значит, я это уже сделал, то есть у меня есть запас своей пережаренной муки, да, то есть мы поджарим муку до такого золотистого вот состояния. Мы просто берем муку и на сковородке просто обжариваем. Да, просто ее обжариваем, да, значит, чтобы она... белая стала Да. такой желтоватый. Да, для чего мы это делаем? Что когда мы потом запускаем сметану, вот, значит, мы сметану распределяем равномерно, вот, мы немножко, буквально 2 чайных ложечки кидаем сверху вот этой сметанки, чтобы она немножко загустела, чтобы она не была такая, знаешь, как бы она рассыпчатая такая получается. Вот, ну это ты сам увидишь. Да, сейчас мы на это посмотрим. Так, ну что, все, в принципе, давайте мы немножко сейчас добавим чеснока для вкуса, для запаха, вот.
Вот такую горстку. Но это по вкусу, это кто кому как уже нравится. Да. Мы можем и больше, можем меньше, чтобы придать такой небольшой остроты нашему блюду. Чернослив мы с тобой, знаешь, мы добавим потом в самом конце. Вот, это для усиления вкусовых, скажем так, вот качества. Собственно говоря, обрати внимание, у нас лежит сметана, лежит чернослив, который, Николай, ты сейчас начнешь резать. Давай. Да, значит, есть вообще масса, вот смотри, есть масса способов, значит, как можно его целиком закладывать. Вот, ну ты знаешь, лучше, конечно, его резать где-то там, ну, скажем так, на 4 части. Вот да, вот так и вот так, да. Мы режем на 4 части, складываем, да. Как получается сочетать работу, семью, спорт? У тебя столько много всяких занятий. Ты знаешь, вообще, на самом деле, сын у меня вот сейчас 16 лет, будет 17 через пару месяцев, да. Ты уже умеешь готовить борщ? Ты знаешь, пока нет. Жизнь его не заставила, но я думаю, что да, он к этому придет. Вот. Но он уже интересуется, конечно. Это как. Мы с ним пару раз проходили. Вот. Дочка у меня очень интересуется. Вот мы с ней тоже недавно приготовили лапшу вместе. Да, то есть отварили бульон. То есть, ну, что-то такого простого начали. Ей это все интересно. Маме, естественно. Дочке 12 лет. Сын у меня 16, Николай. Ты знаешь, он у меня, его готовка, его обед – это физика и математика. Соус мы делаем очень просто и очень быстро. Так, для этого берем сметану. Прям вот так ее сверху? Прям вот так вот, да. Так вот, грубо бросаем. Бескомпромиссно? Бескомпромиссно. Так, давай я добавляю чернослив. Так, знаешь, пропитался, проварился, скажем так. Вот. И он будет такой, знаешь, у него запах будет. Он еще больше размягчит этого кролика. Давай немножко мы посыпем с тобой муку. Буквально это, знаешь, это должно быть... Вот это как раз пошла вот, мука прожаренная. Да, такая вот прожаренная мука. Вот. Ее можно буквально вот... Опа, 2 чайных ложки. Соус стал более густым, получается. Да, ты знаешь, чтобы он немножко загустел. Вот так, знаешь, прихватился. Потом на какое-то время ты его оставляешь, вот это все оставляешь томиться, чтобы он уже не кипел, чтобы он вот именно на таком, знаешь, подогреве стоял. Для приготовления блюда нам понадобится мясо кролика, подсолнечное масло, морковь, репчатый лук, чеснок, сметана, мука, чернослив, соль, перец, зелень. Свежее мясо нарезаем на крупные куски, промываем, солим, перчим. В подсолнечном масле обжариваем куски крольчатины. Добавляем нарезанные полукольцами лук и морковь. Перемешиваем и при необходимости доливаем воду. Через час в массу добавляем дольки чеснока. За несколько минут до готовности заправляем сметаной, разрезанным на 4 части черносливом. Тушим 10 минут, а затем добавляем 2 чайные ложки поджаренной до золотистого цвета муки. Тушеный кролик в сметане с черносливом – украшение к любому гарниру. Друзья, у меня просто нет слов. Я только лишь могу сказать, что блюдо, приготовленное с душой и в хорошей компании, всегда темле, всегда вкусно. До новых встреч, дорогие телезрители. До свидания.